как звенят колокола. Вы слышите? Душой восторженной звенят. Вы слышите? Как льется песен перезвон, как будто молод и влюблен, и счастьем снова окрылен, и вдохновлен. И говорят колокола: вы слышите? Душой восторженной твердят: вы слышите? И вторят с ветром в такт один: России нужен только мир. Победы светлый день придет, враг не пройдет. Ах, как поют колокола! Вы слышите? В душе восторженной звенят. Вы слышите? И, кланяясь родной земле, летят горящей ввысь звезде, и, отражаясь в высоте, спешат к тебе.